Всем привет! В этом видео продолжаю рассказывать и показывать, как я декорирую плитки. В данном случае это будут плитки для зеркала. Они не из одного комплекта, просто два разных варианта. Покажу, какой можно сделать декор для того, чтобы создать раму для зеркала, если вы, например, решили такую раму сделать. Мы знаем, что такие рамы и зеркала продаются очень-очень недешево, и самостоятельно сделать это проще простого. Вот такие плитки я буду использовать. Они из МДФ и довольно толстые. Это отличный вариант и отличная альтернатива керамической плитке. Они намного легче и, честно говоря, декорировать их гораздо проще, чем керамическую плитку. Итак, я взяла трафарет, текстурную пасту и наношу рисунок через трафарет. Так как у меня на этой плитке будет еще пластиковый декор, я заполняю трафаретный рисунок не полностью, а место, где будет располагаться отливка, оставляю пустым. Еще раз напоминаю, как и в каждом своем видео, что трафарет после использования необходимо сразу же промыть теплой водой, и тогда он будет служить вам очень-очень долго. Те, кто уже смотрит периодически мои видео, знают, что я использую либо рельефные, либо текстурные пасты для создания трафаретного рисунка. Шпатлевки я не очень люблю использовать, хотя знаю, что это тоже можно делать, использовать шпатлевки различные. Чаще всего, конечно, использовать шпатлевку по дереву, но мне как-то не очень нравится. У меня были случаи, что они у меня затекали за трафаретный рисунок, но это зависит от производителя, наверное, и от густоты материала. Итак, я нанесла плитку, точнее трафарет на плитку, трафаретный рисунок и оставила полностью просыхать. После высыхания я заполняю, участок под отливку для того, чтобы поверхность была ровной, чтобы не было вот этого вот этой ямы, для того, чтобы можно было равномерно приклеить отливку. Наношу не совсем гладко, немножко так хаотично и создаю чуть-чуть фактуру, потому что отливка заполнит не весь материал, а немного останется, и все-таки хочется, чтобы была какая-то фактура. Теперь я буду делать отливку для этой плитки. У меня есть на канале 2 подробных видео, в которых я рассказываю, показываю, как я делаю отливки из жидкого пластика. Ссылки я оставлю. Но вкратце здесь покажу. То есть жидкий пластик представляет из себя 2 компонента, которые нужно будет смешать в той пропорции, которая указана производителем. У разных производителей разные пропорции. Поэтому строго по инструкции смешиваются 2 компонента между собой. Смешиваю я обычно их такой вот деревянной палочкой. И после того, как смешала, заливаю в молд. И оставляю до того момента, когда застынет этот пластик. И можно будет его оттуда уже доставать. Я залила некоторое количество пластика в стаканчик, потому что я делала еще несколько отливок параллельно. То есть примерно я уже знаю, сколько мне нужно пластика на то количество отливок, которое мне необходимо для работы в ближайшее время. Вот застыл пластик, но он еще очень мягкий, но уже достаточно податливый для того, чтобы можно было его достать. У разных производителей разное время застывания. Это буквально от 1 минуты до 7–80 минут. Вот этот пластик конкретный застывает довольно долго, около 8 минут. После вынимания из молда эта отливка еще какое-то время остается пластичной, гибкой, и ей можно придать ту форму, которая нам необходима. Например, можно на шар поместить ее, и она застынет именно в таком виде. Но мне в данном случае нужна отливка вот такая. Вот я буду ее отрезать, и это очень легко можно сделать, пока она не застыла. Я беру обыкновенный канцелярский нож и отрезаю необходимое мне количество. Вообще я довольно часто отрезаю отливки или делаю их той формы, которая мне нужна. То есть не обязательно делать отливку именно такая, какая предусмотрена молдом. Можно формировать какие-то свои рисунки, особенно это касается текстурных ковриков. Не обязательно делать только прямоугольный, квадратный текстурный коврик, а можно какие-то такие вот витиеватые узоры создавать, заливая пластик так, как нам нужно. Советую вам тоже так делать. Это очень много можно разных интересных вариантов придумать. Я взяла краску синего цвета, немного добавила в нее черный цвет для того, чтобы слегка еще ее затемнить, сделать более темно-синий. И полностью перекрываю всю плитку этой краской. Краска довольно у меня укрывистая, это меловая краска, она перекрывает все в один слой. Кстати, обратите внимание, что вот эти плитки из МДФ я не грунтую. Никогда их не грунтую. Они прекрасно без грунта
цепляют на себя все материалы и так, что не оторвать. Теперь я взяла спонж. Такие спонжи обычно продаются в магазине "Леонардо", на "Вайлдберрис", на "Озоне". Можно их купить на "Алиэкспресс". Это очень удобный спонж, особенно вот такие крупные. Чем крупнее такой спонж, тем более он плотный, какой-то набитый такой маленький, они обычно мягкие. Я взяла ярко-бирюзовую краску и именно вот таким вот образом, то есть кисточкой, нанесла эту краску на спонж. И я так делаю для того, чтобы не напятнить. Потому что если вы будете окунать спонж в краску, то гарантированно хоть одно пятно, но получится. И будут излишки материала на спонжике, и он обязательно где-нибудь у вас останется на плитке. Я притаптывающими движениями наношу краску на выпуклую часть трафаретного рисунка. Как бы внизу остается темно-синий цвет, то есть только на поверхность. В некоторые места, не везде распределяю вот эту вот ярко-бирюзовую краску. Если такого спонжика у вас нет и вы не собираетесь его приобретать, пожалуйста, обычная кухонная губка, разрезаете ее на несколько частей и будет ровно то же самое. Единственное, что губку нужно брать более такую плотную, тугую, потому что губки тоже бывают разные. И еще хочу сказать, что не нужно очень сильно надавливать на губку. Очень-очень аккуратно, рука должна быть легкой, никаких силовых движений. Теперь я взяла желтую краску, вот в данном случае я как раз использую кухонную губку. Я нанесла краску, точно так же небольшое количество, и опять слегка-слегка начинаю наносить эту краску на свободные участки, заполнять вот таким вот образом. Не обязательно обходиться только двумя цветами, можно сделать 3 каких-то оттенка. То есть тут уже как вам по душе. Я нанесла эту краску и сейчас, буду, заниматься отливкой. Как мы помним, у меня отливка здесь будет располагаться. И сейчас в первую очередь, что я сделаю, я ее загрунтую, потому что это пластик, это не пористый материал, не такой, как МДФ, материал плитки. Поэтому такой материал, как пластик, конечно же, как керамическая плитка, нужно обязательно грунтовать. Это даже вот без сомнений, потому что очень плохо будет наноситься краска, а иные краски даже скатываются с такого материала. После того, как грунт полностью высох, я взяла краску меловую в цвете мандариновый пудинг, очень приятный такой нежный оттенок, и покрыла всю отливку этой краской на один слой. Также оставила до полного ее высыхания. А дальше, к сожалению, я почему-то не нажала на камеру, не включила ее, и вот с ней сделала эту отливку без записи. Но я расскажу, как я это сделала, ничего сложного. Я взяла черный воск, я уже показывала неоднократно, как я им пользуюсь, нанесла на всю отливку и излишки убрала влажной салфеткой. Таким образом, черный воск остался только в углублениях. Потом я взяла голубого цвета патину, можно взять голубую краску и слегка ее разбавить водой, и тоже нанесла немного в углубление. А всю поверхность, то есть внешнюю часть, я покрыла воском в цвете нежность Венеры. И таким образом вот получилась у меня вот такая вот отливка. Теперь я ее приклеиваю на клей жидкие гвозди. Очень хорошо держит жидкие гвозди. Пластик, вообще никаких проблем нет, держится очень крепко и надежно. Взяла кисточку и излишки, которые повылазили, я удаляю для того, чтобы работа выглядела аккуратной. Саму плитку я покрыла матовым лаком. Я не рекомендую покрывать глянцевым лаком такие плитки, потому что глянец, мне кажется, здесь не очень уместен. Хотя это дело вкуса, кому как нравится. Вот таким образом теперь выглядит плитка. Это уже после нанесения лака. Как видите, он реально очень матовый, то есть никакого блеска здесь нет. Теперь давайте рассмотрим второй вариант. Он, ну, совсем простой. Здесь сам по себе трафаретный рисунок говорит, ну, как бы сам за себя. Он не требует каких-то дополнительных еще, какого-то дополнительного декора. То есть, например, отливки я здесь использовать уже не буду. Рисунок акцентный, то есть он по центру, и он как бы очень яркий. И будем мы работать с этим рисунком. Я взяла зеленую краску, такой глубокий зеленый цвет, и нанесла на один слой. Но вот там, где у меня трафаретный рисунок, краска наносится хуже, и немножко пришлось подкрашивать еще. Теперь точно таким же образом, как в прошлой нашей плитке, я взяла спонжик и на этот спонжик наношу вот такую вот краску. Это цвет молодая слива. Мне нравится сочетание зеленого и вот такого вот цвета фуксии. Смотрится очень
как-то живенько, ярко, так и сочно. Теперь я буду очень-очень аккуратно, не надавливая. Вот, кстати, попробовала взять в руку плитку, но нет, не контролирую я движения таким образом. То есть правой руки, в которой у меня спонж, я их не контролирую, когда плитка на весу. Поэтому рекомендую все-таки класть на твердую поверхность и вот так вот уже контролировать аккуратно-аккуратно, не спеша. Лучше делать по чуть-чуть, понемногу, лучше добавлять, нежели потом подчищать. Я использую только один ярко-розовый цвет, но вы можете использовать 2 цвета и сделать градиент по трафаретному рисунку, то есть от центра, например, этого солнышка к лучикам, от темного к светлому, либо наоборот от светлого к темному. Это будет смотреться очень эффектно. Я взяла один из самых любимых своих восков, вот такой вот ярко-зеленый, не помню, как он называется, но это не суть. Очень красивый цвет, просто потрясающий, камера не передает. В жизни он прям, ну, совсем такой великолепие какое-то, просто богатство. И я этот цвет наношу на лучики совсем чуть-чуть, для того, чтобы только подчеркнуть, но ни в коем случае не перекрыть ярко-розовый цвет. Иначе для чего мы его наносили? Нанесла, совсем слегка и взяла также свой любимый цвет. Один из любимых — это серебро. Серебро и золото — это база, без них не обойтись, в принципе, без декора. Они должны быть всегда. В любом, как бы в любой работе они могут пригодиться. Вот я серебро наношу, смотрите, совсем по-другому уже заиграла эта плитка. Рисунок проявился, стал более ярким. В то же время мы не перекрываем ни зеленый, ни розовый, ни, ярко-зеленый воск. Вот, как мне кажется, все удалось, все получилось. Больше я сюда ничего добавлять не буду, иначе уже будет перебор. Таким вот образом в итоге выглядит эта плитка. Эту плитку я тоже покрыла матовым лаком, хотя, в принципе, воск, если вы используете воски, они сами по себе, эти воски, являются финишным покрытием, и лак не так уж и обязателен. Но я все равно перекрываю лак, потому что воск у меня не по всей поверхности плитки. Вот таким вот образом в итоге выглядят эти плитки. Я тут еще для примера вот предлагаю вам такие варианты. Они выполняются ровно в той же самой технике, что и последняя плитка, которую я сделала. Вот здесь, например, ярко-голубой и цвет смородины воск. Всего лишь навсего, больше ничего. Вот такие вот варианты я вам сегодня продемонстрировала. Ну, если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, лайк и поддержите меня в комментариях. Всем пока-пока.